Приветствую всех на своем канале, в своем вечернем кинозале, дорогие мои. Сегодня еще одна тема для вас. Стучит, гремит, на порог ступает. Это 100% скоро произойдет. Тема полюбившаяся. Перед вами 4 королевы, 4 варианта, скоро сбываемый расклад, который у кого-то 100% проиграется в жизни. В принципе, мои расклады общие все равно проигрываются. Читайте комментарии. В любом случае проигрываются, да, кому-то из вас. И в помощь мне сегодня колода «Танец шамана». Как попасть на личную консультацию, на святочное гадание судьбоносное или попасть на обучение по одной из наших колод «Танец шамана Червонокола» или приобрести оригинальные версии этих колод, пишите, пожалуйста, в мои личные контакты, они в описании к видео и в прикрепленном комментарии. А мы с вами начинаем. Так, мои хорошие. Единичка. Кто загадал первую позицию, либо выбрал себя в водной стихии, королева чаш. Давайте посмотрим, какое событие вот-вот, что стучит, гремит и на порог вступает, да, что произойдет очень скоро, на что выпадет, мои хорошие. Ничего себе начало. Вот это номер. Вот мне хочется сказать, не было печали, черти накачали. Да? Вот по-другому даже и не скажешь, мои хорошие. Ну что, вот тут, девочки, либо на работу нагрянет, либо это будет выглядеть, вот не показывают карты, случайно это столкновение произойдет, или запланированный шаг. Мне хочется сказать, что запланированный больше все-таки со стороны биологического отца вашего ребенка. К вам буквально очень скоро нагрянет либо на работу, либо по... Ну, вот, например, вызвали вы мастера какого-то, и оно явилось, да, не запылилось, вот оно стоит перед вами. То есть по какую-то работу исполнять, вот знаете, как будто бы по запланированному вызову тогда, вот так может быть. Но в любом случае отец, который либо оставил вас, отец ребенка, который оставил вас, когда вы забеременели и растили ребенка сама, либо его очень долго не было, и вдруг оно заявляется, понимаете? Ох, сорветесь, девочки, ох, сорветесь. Во-первых, вы будете в охрене, в полном смысле этого слова. Во-вторых, это вызовет у вас не стресс, а такую злость. Вы расскажете ему все, и почем в Одессе рубероид, и почем в речке Раки, и, ну тут все, понимаете? Вы расскажете и за то, что кроме как жезлом махать, ты больше ни на что не сдатен, да? То есть здесь карта конкретно показывает, вы разнесете его в пух и прах. Я не знаю, увидит ли его ребенок и сколько ребенку лет. По картам я этого определить, естественно, не могу. Но у меня даже такое впечатление, вот если он придет к вам на работу, что вы ему даже, ну если это магазин, то не обслужите даже, да? Или если он придет по вашему
запросу что-то там делать, ремонтировать, или я не знаю, как он появится, да, вот такой вот весь из себя мастер золотые ручки. Вот, вы даже ему делать ничего не дадите. Пшел вон, собака бешеная, да, все, вот здесь, конечно, сорветесь почем зря, просто капец. Такой себе нежданчик, девочки, по первой позиции. Но, извините, мои хорошие, я как бы карты не выбирала. Что выпало? Это была позиция номер 1. Давайте посмотрим по второй позиции. Кто загадал двоечку, либо выбрал себя земной стихии, давайте посмотрим. Стучит, гремит, на порог ступает, что 100% очень скоро произойдет. Король пентаклей под шафе. Вот я тут не совсем улавливаю, то ли это как встреча такая, увидеться, да, то ли мне карты показывают, что нарисуется и пригласит увидеться, подружиться телами, да. Давай дружить телами, натурами. Девочки, смотрите, вы как бы, во-первых, карты показывают, либо вы в этот момент приболеете и откажетесь, но мужчина будет очень настойчив, вызывая вас на любовную связь, на интим, и явно под бухом, девочки, явно под шафе. Давай увидимся. Здесь либо вы будете приболевши, либо я бы сказала, что может у вас в этот момент будет голова болеть, недомогание какое-то. Вот мне больше карты так, лежу в постельке, приболела, да, вот так хочется сказать. Либо, девочки, слишком большие переживания по поводу этой встречи. Знаете, как бы не доведи Господи, не накликать беду. Вот как-то так. Настойчив будет очень мужчина. И это будет достаточно скоро. Но вот по мне он в нетрезвом состоянии. Я не могу сказать, что он там совсем в умате, но в любом случае откажетесь, девочки. Откажетесь. Но видите, можно отказаться из-за переживаний, не дай бог набедокурить, или там, ну, что-то вот такое, знаете, лучше перебдеть, чем недобдеть, либо вы будете прихворавши. Вы знаете этого человека. Ну, какой-то уход от развития, да, и собственно говоря, как может даже с чьей-то из вашей стороны, с чьей-то из вас двоих стороны предательства какого-то рода. Вот так. Девочки, ну вот тут зазыв на рандеву.
ну, как-то это все быстро произойдет, и, ну, вы проигнорите как упущенный шанс, который не хо, да, хочется сказать, не мо, не хо, я имею в виду не может, не хочется, да, но, по крайней мере, он появится, этот мужчина, да, каким-то чудным образом на вас выйдет. Это была позиция номер 2. Так, троечка, третья позиция. Либо вы себя загадали огненной стихии, королева жезлов. Давайте посмотрим. Стучит, гремит, на порог ступает. Это 100% скоро произойдет. Да что ж ты будешь делать? Все те же на манеже. А вот тут, девочки, у меня падает 2 мужчины. Думала по-всякому, может, работа опять-таки личка. Смотрите, а вот тут как раз-таки куда-то поедете навстречу. Вот тут любовное рандеву с жезловым мужчиной, с которым это рандеву состоится. Оторветесь по полной. Но как на меня, вот у меня показывают карты, то ли момент возврата. Зависла машина, застряла машина, ну я не знаю, бензин закончил. Вот, девочки, у меня, знаете, у меня такое впечатление, когда пора уезжать, да, пора уезжать, но с машиной вот она как подвисла, зависла, остановилась. У меня нет машины, мне сложно говорить, что может быть с машиной, когда она вот висит как хрен в проруби, да, то есть вот встала и хоть что хочешь, то и делай. Ну, у нас, например, зима, правда, сугробов больших нет, я же не знаю, с кого считают карты, может, в сугробе застряла, я не знаю. Но здесь такой казус, да, то есть состоится рандеву, но, девочки, у меня второй мужчина есть мечевый, который как бы, грубо говоря, девочки, вот у меня задержка возвращения, когда приехать чуть ли не поздно, опоздать к вечеру, опоздать к ночи, задержаться к вечеру, задержаться к ночи. Выкручиваться будете, девочки, в полном смысле этого слова, придумывать какую-то фигню, причем о чем-то, что не было денег. Вот что вы там будете говорить, у меня не было денег, я не могла позвонить, или у меня не было денег добраться, где вы там скажете, что вы были. Не знаю, кто этот мужчина, сыну вы будете отчитываться, мужу вы будете отчитываться, отцу вы будете отчитываться, брату, наверное, похрен, где вы там прозябали. Поэтому я бы сказала, что уже как бы ко сну отходящий человек, вот выкручиваться будете, да, вот что, где вы застряли, что с вами происходило. А что? За все надо в жизни платить. Ну, вот так показали мне карты, позицию номер 3. Так, мои хорошие.
И последняя, четвертая позиция. Кто загадал четверочку, либо себя королевой мечей, стучит, гремит, на порог ступает. Это 100% скоро произойдет. Могу сказать сразу, работаете сами, раскручивались сами, дело, которым занимаетесь, нравится, работаете на удаленке, по инету, через компы и так далее, работаете на себя и, в принципе, как бы имеете либо успех, ну вот мне карта ореола, то есть, грубо говоря, вы как бы на высоте в том, чем занимаетесь, либо делаете. Так. И знаете, девочки, карты показывают, что какая-то заминка, завис, простой относительно работы, судя по карте, которую я могу сейчас здесь вам прочитать, я скажу, очень скоро вы получите заказ клиента, господи, договор. Я не знаю, что вы конкретно делаете. И, девочки, здесь до того, что вот прям так карты и показывают, что зависну на ночь или зависну до ночи, да, вот так можно будет, выполняя эту работу. Девочки, здесь гонорарная работа. Здесь за выполненную работу, работаете на себя, вы получите какой-то очень вкусный заказ, от которого сложно будет отказаться. И у меня здесь идет как бы очень такой вот заказ, то ли высокооплачиваемый, то ли ресурсный на перспективу. Ну вот когда что-то заказывают, и тебе нужно будет это делать с растяжкой во времени. Девочки, здесь какой-то выстреливает заработок приличный. И я могу сказать, вот как им открывается, вот мне таки хочется сказать, и раскупорили. Вот застой в работе и раскупорка. И это произойдет достаточно скоро, так как я объяснила. И вот, ну, очень хорошая карта здесь получается. Но сразу говорю, работаете на себя по удаленке. Сами строили свою работу, свой бизнес, свое рабочее место. Знаетесь на том, на чем работаете, да? Любите то, чем занимаетесь. И после застоя, когда уже мысли всякие в голову приходят, выстреливает. Вот это выстреливает, это будет очень скоро, и оно перспективно. Может быть, заказчик многоразовый, может быть, новый клиент многоразовый, может быть, контракт надолго. Вот что-то такое, девочки мои дорогие. Ну, вот так показала позиция номер 4, мои хорошие. Вот такие у нас сегодня с вами получились 4 расклада. Я на сегодня с вами прощаюсь, мои хорошие. Не забывайте оставлять комментарии. И просматривайте оба канала, потому что сегодня, как всегда, стараюсь сделать по 2 видео на каждый. Ссылочка на основной канал в описании к видео и в прикрепленном комментарии. А я говорю вам пока-пока. С вами была я, Лариса Лодинова. Всего доброго. До новых встреч.